Привіт, рада вітати вас на каналі. Ясно бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог України і не тільки Влад Рос. Вітаю Владе! Добрий день, дорогі друзі. Понимаю, що ми з в простое время. У нас дійсно час відключення світу, складні ситуації. Зараз, звісно, нас Росія буде бомбить, но мисти. Влада, ще раз хочу зосередити свою і закцентувати свою увагу на влучність ваших прогнозів, адже тільки на минулому тижні ми говорили про обстріли, про масовані атаки в ці дати. І е, ви визначили, що будуть, і це не одна буде атака. Це буде масовані атаки, це будуть комбіновані атаки. І на жаль, так воно й сталося. Дійсно, Росія лютує уже два дні поспіль. Дійсно, е, є цивільні жертви, як ви говорили. Чого ж очікувати в найближчі дні? Що кажуть зірки? Ну, я, я так скажу, сейчас будет нисходящая такая позиция. Максимум они могут выстреливать там в сутки там по 10 каких-то ракет, там, эти шахедов каких-то, да, ну, такой массовый обстрелы, как в понедельник, да, черный такой понедельник, вот и поэтому я в таком черном цвете, значит, уже не будет, да, там было 120 ракет, больше 100 шахедов, вот как бы вот такая ситуация ужасающая не будет. Но у нас опасность следующего черного понедельника, и там вот они могут действительно нас кошмарить каждый раз в начале следующей недели. Но одно уже могу точно вам сказать, что столько этого всего, куча металла уже не будет на нас лететь, будет гораздо меньше, там до 40, максимум до 50 ракет, это все, что они смогут сделать. Владе, постраждала західна Україна, що е, також говорили ми з вами про е, Волинську область, про Рівненську область, вибухи і навіть пошкодження цивільного будинку є жертви. Тобто, з початку війни, в принципі, ці регіони були м, якби не зовсім під прицілом ворога. Чому ситуація змінилася і чи будуть такі повторні атаки на ці регіони? а существует опасность, действительно, сейчас займется значит, руководство в Москве Западной Украине, потому что они сейчас начнут шугать именно западную часть Украины, это и Вов, и в Луске, где погиб человек, да, это может быть и Черновцы даже. Единственное, области, которую они трогают, дорогие друзья, точно не будут. Угадайте с одного раза или с двух, конечно же, Закарпатская, она же Венгерская область. Так считают там в Москве, что вот это Бочина Орбана, и вот ее трогать ни в коем случае нельзя. Кстати, кто не знает, то в Закарпатье до сих пор нету комендантского часа. Да. Поэтому, конечно, будет по всей Украине сейчас, еще, конечно, будет кошмарить поют. На ближайшей неделе я вижу, это могут кошмарить Одессу, Николаев, Херсон, Дунайское пароходство. Могут быть сложные ситуации, связанные с Днепром. Вот, нанесли по кривому рогу, вот, его тоже могут кошмарить, потому что это родина Зеленского. А, и сложные ситуации дальше будут происходить по востоку, особенно в таких городах, как Краматорск, как Славянск, да, вот туда могут бить. Ну и, конечно же, сейчас будет еще ожесточенная ситуация и в Харьковском направлении. Поэтому вот, вот такая как бы, ситуация. Проигрывается, но больше чего хотел, что враг в понедельник, например, это затопить Киев, пробить дамбу, но показатель такой, что эскандеры, они такие сильные и мощные, как, как тактическое ядерное оружие. Я считаю, что они пока прицеливаются по киевской дамбе, а их главная задача ее уничтожить и чтобы затопило или как-то вся грязь, все равно в любом случае Киев не будет затоплен даже если будет прорвана дамба, но враг хочет как бы ее уничтожить и сделать то же самое, что они сделали, значит, с Каховской дамбой, понимаете, в чем дело в прошлом году. Поэтому будут, будут стараться и в ближайшее время уничтожать дамбу, уничтожать мосты в Киеве, уничтожать мосты в Днепре, в Запорожье через Днепр такая стратегическая задача их закошмарить и, и отправить нас в каменный век, что полностью у нас энергетика легла, и чтобы люди начали замерзать, и таким образом Российская Федерация видит окончание войны. Но этого всего, дорогие друзья, не будет, никакого блэкаута не будет, все будет нормально, и мы спокойно перенесем эту зиму. Я, до речі, хотіла запитати, тому що зараз ми всі знаємо, що енергосистема дуже пошкоджена, і ми всі з розумінням відносимося до відключення світла, стараємося в тій маленькі проміжки часу, коли воно є, записувати відео прогнози для наших підписників та глядачів. І ось ну і ви кажете, що це все, але люди переживають, тому що попереду зима. Але так як ви кажете, що блекауту не буде, то можна в принципі видихнути спокійно. Тобто. мы справимся с восстановлением системы энерго, правильно? Абсолютно верно, причем это будет очень убедительно, и скоро наши дроны, наши великолепные больницы полетят на Москву, на Санкт-Петербург, будет их, короче, война придет в Москву, понимаете, дорогие друзья, пока война не придет в Москву, куда-нибудь на Рублевку, да, она не закончится, нужно, чтобы война пришла туда, и как только она будет именно там, все закончится. Я вам обещаю Армагеддон Москву в ближайший месяц. Владе, про Армагеддон в Москві, про його здійснення і реалізацію. Ви заговорили, бачите, ви не тільки, я ще раз кажу, ви не тільки астролог найкращий, а ще екстрасенс, тому що ви випереджуєте ті питання, які я хочу задати наступним. А, атака Москви, презентація паляниці. Не будемо всі знають в ефірі, що це така була за презентація. Але ж питання таке, чи буде в Україні ресурс? на реализацию поляниц у великой кількості. Да, дорогие друзья, кто не знает, их минимум уже сотня, как бы есть, а может уже даже и больше. Я вам военную тайну значит, не выдаю, но то, что их очень большой запас есть, их хватит, чтобы уничтожить очень неизвинные и важные точки в Московской Федерации, и прежде всего в Москве и в Санкт-Петербурге, это да. Ну и не удивитесь, дорогие друзья, если в один момент не станет Останкинской телебашней. Главная наша цель – уничтожить Останкинскую телебашню. Вот я могу как бы, вам по секрету рассказать. Ну, конечно, Москва-Сити может пострадать, куда мы уже как бы, летали наши дроны, а также Красная площадь, конечно же. Да. Ну и куранты, московские куранты, никто еще не отказывался уничтожить. Та діяльська, тіяльські часи, да от цим дявольським врасаючим імном ну тому, що хто не знає, я впевнена, що хто хто цікавиться окультними науками, знає за яким принципом побудована червона площа. Оці дьявольські куранти. Ви дуже влучно сказали, тому що коли це все будувалось, там була певна система, де закладені надзвичайно могутні символи. які десь і тримають оцей, знаєте. Абсолютно э, выбрались себе президента мертвеца, который всегда э, шел войной, да, начал он с Чечни воевать, потом он влез в Грузию, в Крым, в Донбасс, сейчас влез сюда. Вот. Сейчас говорят, что э, уже с того света управляет этой ужасающей армадой, значит, мертвецов. И вообще Красная площадь – это большое кладбище красных людей, понимаете? Вот, как они были этими красными ублюдками, этими большевиками, так они там все красными остались. Понимаете, в чем дело? Это ужасно, уж пока Ленин лежит в мавзолее, в этом уродливом значит, алтаре, Будет все плохо с Российской Федерацией. Видите, просто нужно убрать Ленина с Красной площади, всех людей перезахоронить, которые там лежат в этих самых, э, э, ну, в гробовых этих самых э, дотах, или как их назвать, вынести из всех, там Черненко там лежит, по-моему, Андропов, угу. там все, повыносить их, этих мертвецов, и тогда только Россия может воспрять. Э, ну и самое главное, нужно, чтобы Шаман Габышев приехал, Зі свій обряд на про що він завжди говорив: штун хоче ізгнать сатану із Кремля, що ні тожна ще й шаманом. хорошо, щоб вони там поработали. Ну я би їх рекомендувала не просто захоронити, а е, навіть передати вогню, щоб взагалі дійсно нехай той шаман приїде, зробить цей ритуал і закриє на вічно цей жахливий портал. А я хочу повернутися трошки до ем, західних партнерів. Під час оцих двох днів е, атак масованих е, два рази в небо була піднята е, польська авіація. Яка причина страх бояться? І чи безпідставний цей страх? Чи має він підстави? Мені дуже бояться, вони дуже шугаються, дорогі друзі. Ну і дрон залетів... значит, на территорию Польши, говорят, от 20 километров до 40, это он там летал. И они даже его не сбили. Понимаете, насколько они боятся сбить, значит, шахет этот российский, да, на своей территории. То есть все боятся ввязаться в войну, а когда говорят, что они наши близкие союзники, если бы они были нашими союзниками, они не только бы отбивали ракеты на своей территории, отбивали бы шахеды на своей территории, ну и все, как говорил, и хочет, как бы, и надеется Зеленский, отбивали все, что летит по Украине. Не хотят, не ввязываться. Есть факт о том, что договорились американцы, значит, с русскими перед войной, что они не будут, значит, стрелять ни в коем случае, значит, по российским ракетам. Да. И самое главное, что это произвол Зеленского, что он зашел в Курскую область, потому что, а всячески было запрещено Зеленскому туда входить. А он туда вошел в Курскую область только по одной причине. Когда Джо Байден объявил, что он уходит и не будет баллотироваться в президенты Соединенных Штатов Америки. Ровно прошло пару недель, и Зеленский наплевал на Джо Байдена и вошел в Курскую область. Это абсолютнейший самопроизвол. Никто Зеленскому не давал возможности, и не давал отмашки туда входить. По крайней мере, из нынешней администрации Белого дома. А там, как вы помните, Джейк Салливан, который уходит уже все, его не будет, и там находится Бёрдс, и все. А никто, никто из них не знал, что мы ходим в Курскую область. Понимаете, это абсолютнейший самопроизвол Зеленского. А теперь Зеленский даже перед выборами в Америке не будет спрашивать, бить ему по Москве сторону бить ему по Москве Атакамсами. Он даже уже не будет спрашивать. Ему уже будет наплевать на всех них, потому что они все хромые утки курицы с отрубленной головой, они ничем уже не управляют А при новом президенте, кто бы он ни был, наши дела резко улучшатся. Ведь, понимаете, пакет помощи в Украину после того, как мы вошли в Курскую область, сократился в два раза. Раньше нам давали раз в две недели 250 миллионов долларов пакет помощи, сейчас 125. Вот такая политика Джубайна и Джейка Саливана. Угу. Влада, трошки повернемся в Украину. Мы знаем, что как сейчас... Мобілізація, закон про мобілізацію, і масова мобілізація вплинула на те, що багато бізнесу, багато людей, чоловіків відмовляються від праці, тому що вони переховуються. Адже ну, бояться війни, бояться смерті. І це, в принципі, природно, але ж економіка держави від цього надзвичайно страждає. Прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що планує запровадити такий принцип: воюй або працюй для виведення ринку праці з тіні. Чи буде це приведено в дію, чи це просто слова? Абсолютно слова при нинішній премєр міністрі абсолютно не спроможним, ні на що, дорогі Друзі, це всього лише слова. Ничего такого не будет, все работают в темную, сейчас еще поднимут налоги, все вообще будут, никто не будет в чистую работать, и все будут прятать свои налоги, понимаете, в чем дело? Никто не будет никакие повышенные налоги платить не будет, потому что как ты только начинаешь, какой-то порог налогов есть, как ты только начинаешь больше платить налогов, тебе уже невыгодно, ты можешь уже в убыток, ты не можешь содержать свой персонал, и все будут уходить в тень, абсолютно четко, точно нельзя повышать налоги, тем более во время войны. А как все у нас начиналось в 2022 году, блестяще великолепно. В начале войны нам отменили вообще налоги, говорили, работайте хоть, хоть как-то, да, можете там не платить налоги. И тут уже втор, второй год войны, вместо того, чтобы снижать налоги, они почему-то повышаются. Поэтому не верьте никому, не ни, особенно нынешнему правительству и абсолютно ну, тому человеку, некомпетентному абсолютно шлигалю, который находится у во власти. А, тобто и его заявы, что он будет здійснювати какие-то конкретные действия для того, чтобы люди вернулись из-за кордона и работали в Украине, тоже просто слова? Абсолютно, да. Причем, дорогие друзья, заметьте, а, значит, что он делал последние пять лет, находясь на этом посту, он самый длительный у нас премьер-министр. Почему пять лет назад он ничего не сделал для того, чтобы улучшить экономику, да, ну, почему он не сделал за, за последние два с половиной года, чтобы мужчины возвращались в Украину, ну, и что дал этот закон, значит, отсутствие консульских услуг украинцам за границей, ну, и кто действительно там прописал себя там за границей, в резерв, да, прописало всего лишь 2-3% мужчин, находящихся за границей, ничего не может сделать нынешняя власть, во главе с премьер-министром а, Шмыгалем, а кто, кто, кто знает, фамилия все говорит о человеке. Так назовешь, вот так он и поплывет, да, как корабль, да, Шмыгале, от слова шмыгать, либо сморкаться. Вот так у нас а, такой премьер-министр сморкливый, да, вот такой. Он, он, он только может у него постоянно быть в припадочном насморке что-то делать. А поэтому ничего нормального не будет, никаких мужчин он а, в Украину не вернет, потому что... Я бы так сказал. Если бы был нормальный, полная амнистия мужчин, которые находятся за границей. То есть конкретно, что они точно не пойдут на фронт, но они устраиваются на работу в Украине и тогда все. То есть им сразу выдается белый билет. Вот если бы я был премьер-министром, полная амнистия украинцам, которые находятся за границей. Понимаете, никто не идет на фронт, идут все работы и а, тем самым поднимать экономику Украины. Но этого же не делается, понимаете, в чем дело. Мало того, они хотят всех мужчин, которые находятся за границей, наоборот, отправить всех на фронт. Ну, бред сумасшедшего. Нужно амнистию делать мужчинам, находящимся за границей. А это блестящий будет законопроект. И все вернутся, многие вернутся, да, домой. Влади, ну я хочу сказати, що знаєте, що є прекрасно? Це те, що ми живемо в демократичній, справді незалежній державі і можемо вільно висловлювати свою думку навіть стосовно керівництва країни, ось так вільно. І це прекрасно. Влада хотілося І найголовніше, що нас ніхто не закриє. Ви знаєте, що в Російській Федерації астрологи, кадалки, астрологи, все, і все закрили, ні Нельзя... за. Ні не рекламу, ніде з'являтися, і взагалі про себе не можна заявляти. Але ви згадайте, як вони спочатку вони використали їх, астрологів, тих же шмагів, екстрасенсів, а потім хлоп, ну рашка. Слухайте, навіть Тамару Глобу використовували. Совсем недавно на первых каналах Макмалахова вона приходила, что Россия всех победит, сейчас Тамара Глоба сказала, что она будет самой суперной страной в мире и всех завоюет. До чого докатилася Тамара Глоба. <реш> Владе, ну і наприкінець нашого випуску. Чи є якісь позитивні прогнози для України після ось закінчення цього ретроградного Меркурія 29 серпня? Ну саме головне, що у нас Плутон входить да, в Св'язку зв'язані з Російською Федерацією в, в ноябрі місяці. Да, дорогі друзі, а Плутон це символ смерті і розрушення. мафиозной структуры под названием Российской Федерации. Также будет жесткий квадрат Юпитера-Сатурна в декабре месяца, точно в 20-х числах. Поэтому э, двойника Владимира Путина, скорее всего, убьют, да, и вместо него посадят какого-нибудь Мантурова или какого нибудь, там, или, э, какого -нибудь ну, такую особу, которая не рыба, не мясо. Да. Ну и следующие президентские выборы могут состояться в Российской Федерации в следующем году. Особенно значит, в мае месяце. Да, по крайней мере, тенденция жесткой квадратуры между Юпитером и Сатурном у нас будет наблюдаться в мае-июне следующего месяца. После того, как там поменяется власть, война очень быстро закончится и Украина победит. Я вам конкретно скажу одно. Вхождение Украины значит, в Курскую область в августе месяце сделала так, что я вам объявляю только одно. Теперь Украина точно победит, и это случится в 2025 году. Вот само туда заход, он реализуется весной, летом следующего года. Вот. Это очень правильное решение, очень важно. Ну и самое главное, нам значит, полностью обесточить Курскую АЭС, да, Курчатовскую, сделать так, чтобы она не функционировала. И все обесточились точно так же, как они обесточили нам Запорожскую АЭС. И тогда в центральной части Российской Федерации все будут сидеть без света, да, либо у них будет тоже верное отключение, это самое главное. Ну и окружить со всех сторон Белгород и взять этот большой город. Мы сейчас продвигаемся к тому, что взять Белгород, дорогие друзья, мы его постепенно со всех сторон будет, будем окружать и в конечном итоге сделаем кольцо. А когда у нас будет Белгород, нам будет и есть о чем говорить о, о, о как бы о замене территории, да. Ну и самое главное у нас будет очень большой прорыв в Крыму, уничтожение Крымской, Крымского моста этой осенью. Октябрь – это что-то будет неимоверное. Начало октября, конец сентября – это что-то будет э, супер классное. Прорыв в Крыму, блокировка э, значит, Крыма и невозможность провизии, не питания какого-то нормального в Крыму. Ничего не будет привозиться, довозиться, не будут справляться ни самолеты, ничего. Э, то есть Крым окажется в полной блокаде, сам попросится в том, чтобы надо как-то заканчивать эту войну. Ну и все-таки Плутон с его смерти и разрушения входит в зодиакальный знак Российской Федерации уже в ноябре месяце. Там начнут, начнет развал Российской Федерации быть, а реализация нашего курского плана в августе реализуется уже окончательно в нашу победу в 2025 году. Я вам хочу только сказать одно. Украина точно теперь победит в 2025 году. І на цій прекрасній ноті влади я хочу сказати вам дякую за те, що знаходите час, даєте такі точні і влучні прогнози нашим глядачам. А підписникам я нагадаю, якщо у вас є бажання особисто зв'язатись з найкращим астрологом України і не тільки всі контакти Влада Роса знаходяться в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.